Ну, да, зачем? Вот просто да. зачем вы это делаете? А это, собер... Ну, вы все равно будете это делать. Но все равно пока вам же вернет вот стоимость этих работ и материалов, вам условно говоря, уже опять нужно будет да. это делать. Зачем бесплатно, короче? Это самое, как кого-то... Это, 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 знаешь, уже как, как будто ты сегодня заплатил там 100 тысяч гривен и на 10 лет, то есть ты не платишь, а через 10 лет... Опять делаешь ту же кровь. И, да. кстати, не факт, что если вы будете каждый год обращаться с таким вопросом, у меня потекла крыша, я потратил миллион, там, да, и вам каждый год будет компенсировать, и не факт, что это проканается. А, да, да, у меня есть такой прецедент, это по в Харькове, значит, там примерно клиент, ну, условно, там, 5-7 лет. Делал вот такие вот движения, Боится, правда, да, блядь. и он причем проводил, не стесняясь, это сам через себя, вот, и подавал это в ЖЭК, там менялись эти самые управляющие, да, а потом кто-то все-таки, слушай, а вот нечаянно попались мне бумажки, две одинаковые, один и тот же человек кричит со поднимать это все. И потом через суд вернули эти деньги, же вернул все-таки, взыскал эти деньги, которые он недополучил. Так что делайте один раз и качественно, в принципе, если вы делаете себе, вы же себе сделаете кровлю над головой и получите еще компенсацию от Джека, либо от СМД. Но, а если вы не знаете, для вас сложно этот вообще в принципе процесс, то можете обратиться к руферу, да? Да. Руфер, вот забиваете прям латиницы, Руфер, Одесса, Донецкая 50, и вам подскажут, как это все сделать.